Дочь, садись, занимай очередь. Мое место. Маленький укольчик тебе сделают. А чье место? Ну-ка села. Мам, я посидела. Я боюсь. Смотри, какой мальчик смелый сидит. Ну, пускай сидит, что, мешал, что ли? Бери пример. Дай пример. Какой? Я что знаю, мама сказала. Мам, мне страшно. Сейчас ремня дам. Так достаточно смело? Сядь прямо, как мальчик. Просто надоел уже этот мальчик. Слышь, жираф, Да. там прививку прям в глаз делают. Прям в 2. Прям в 3. Но у нас нет третьего глаза. Ну ладно, Обманщица. я знаю. Я доктор, проходите. Дорогой доктор, отвалите. Доча! Простите. Выбираешь руку? Да. Какой будет лучше дать вам по лбу? Да ладно, расслабься. Как вы говорите, будет не больно. Честно? Конечно.